Друзья, ну вот наш автомобиль, куда я заливал присадку ликвимоли 100 была T-Diff. Сейчас покажу, что в итоге стало. Посмотрите, какое давление. То есть присадку я залил, проехал около 1000 километров, но ничего на тот момент не изменялось. Вот такой вот у нас автомобиль. 5,2 длина, 2,17 высота. Сейчас открою капот и покажу, что же все-таки случилось. Кто-то в комментариях написал, что автомобиль совсем другой, что я там кого-то обманываю и тому подобное. Вот те же самые номера. Автомобиль другим кажется, потому что ДХО другие. Вот, и соответственно вот наш двигатель. Я просто взял, выкинул тот двигатель, на котором стали цокотить гидрики, и поставил 406 с пробегом 90 тысяч. И все. Вот так вот решили проблему.